17 родин з Донеччини та Луганщини мешкає в гуртожитку індустріального технікуму, що по вулиці Смирнова. Долю кожної людини її нагальні проблеми знає координатор фонду Українська перспектива Ірина Пономаренко. Я жительниця Тернавського району. Жителі я знаю дуже добре, це дуже добрі, відзивчиві люди. І тому будь-яка проблема, яка виникає у нас в районі, а тим більше під егідою нашого фонду, вирішується дуже легко і спокійно. Під час особистого спілкування волонтери з'ясовують, чого саме потребують переселенці. Наразі вирішено питання ремонту даху, встановлено додатковий бойлер, оснащено кухні. Незабаром буде підготовлено душову кабіну. Очень хорошее, я считаю, дело организовал фонд в этом общежитии еженедельный прием врача. У него есть сумка от нашего фонда с самыми первыми медикаментами. Если этих медикаментов оказывается недостаточно, врач выписывает рецепты, и мы приобретаем для жителей нашего общежития, а также для жителей района, если такая необходимость есть. Так совпало, что переселение новых людей к нам в район совпало с походом в школу. Все ученики, а их 43 в нашем районе, сегодня сели за парты полностью подготовленными. Дошкольники тоже не остались без внимания нашего фонда. Но особое внимание, конечно, фонд Александра Вилкула уделяет роженицам и новорожденным. Каждая мамочка получает от фонда набор самых необходимых вещей. Также мамочки, одинокие мамочки и многодетные получили продуктовые наборы. Любой человек, попавший в такую ситуацию, а их на сегодняшний день в районе 270, может найти понимание и поддержку в офисе нашего фонда Украинская перспектива, который находится на микрорайоне Даманский, во дворце культуры Сивгока, по улице Маршака 1В, 120-я комната